Армия РФ в двух километрах от окраин Покровска. В городе закрылось последнее отделение новой почты. Нет больниц, уничтожены музеи, город без света, воды и тепла. Россияне планировали проводить городские бои и взять город в клещи, но этого не удалось. Каков очередной маневр путинской армии в попытках оккупировать Покровск, разбираемся в этом видео. При помощи контратак ВСУ восстановили положение сразу в двух местах на Покровском участке. Об этом свидетельствуют военные сводки последней недели. Украинские военные выбили россиян с позиции в селе Дачинском к югу от Покровска, а также возле села Водяное второе, расположенного восточнее города. ВСУ смогли также выбить россиян из села Песчаное, расположенного юго-западнее Покровска. В эти даты в планах россиян уже было проведение городских боев. В самом Покровске, говорят военные. Но что-то пошло не по планам Кремля. Ми бачимо тенденції, які ну, йдуть з літа, ну, або після м -м, окупації Авдіївки, що м -м, е -м, російська армія йде, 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 і ніяк не йде, йде, скажімо так, да, І е обходить місто із Західу, щоб перерізати основні шляхи, але завдяки звитягі нашому війську це в них не дуже. Не удалось сформувати плацдарм, скажем, Південний південно-західний для того, щоб продовжувати фланговий наступ на Покровск. Тобто, ота вот відома тактика росіян: захопити населений пункт Клешнями, Вона у росіян в даному випадку не спрацювала. Ствольні артиллерии и кабы покрывают обстрелами весь Покровск и частично соседние населенные пункты, а российские FPV дроны устраивают настоящую охоту на автомобили, не разбираясь, военные они или гражданские. По словам Сергея Добряка, дроны буквально выпаливают все, что движется. Линия фронта при приблизилась к городу вплотную. Российские войска уже на расстоянии около двух километров до окраин города. Там остается все меньше местного населения. Если брать точку видлику, это 9 серпня, так, то в городе было 48 тысяч людей и 3,5 тысячи детей. Наразі на сегодня в месте 6839 жителей, в основном это люди похилого века, скажем так. Дітей немає словам Сергія Добряка, город Покровськ повністю без света, без води і тепла. Адсують всі комунікації. Наразі на сьогодні працює ще одна точка видачі безкоштовної питної води а, в місті, але по місту було за ці роки побурено дуже багато. Багато а багато це більше трьохсот скважин. А, також, якщо побачити наше місто, то воно якось так поділено на навпів. Є велика забудова, є приватний сектор. Тому переважна більшість людей зараз мешкає в приватному секторі, бо можна отопитися або вугіллям, або дровами. В місті ще працюють трохи шість шість магазинів, одна аптека, В нас там ще є чотири працівника нашого територіального центру, які ще працюють зі своїми підопічними. А это люди похилого века. Пожилые люди – это пенсионеры, единственным доходом которых является государственная пенсия. И многие из них предпочитали получать ее дома, из рук почтальона. Как теперь обстоят дела? Смотрите, до дома адресно уже давно не приносила пенсию. У нас еще два недели, до... знаете, чтобы еще работало одно отделение Укрпошти, Но работаю... сейчас только работает выездное видел на бронированном автомобиле. Тому пока еще так. И людей все меньше. Якщо списочно більше больше 4 тысяч, то до 500. Або за доверенностью едут в Родинске, або в добропілля. едут, например. Остаются в городе и коммунальные службы, но там острая нехватка специалистов. Стационарное отделение Укрпошты прекратило работу 28 января. Закрылось и последнее отделение Новой Почты. Об этом сообщил совладелец компании Владимир Поперешнюк на своей странице в Фейсбуке. С сегодняшнего дня в Покровске закрываем последнее отделение Новой Почты – Номер три. За последние два месяца оно превратилось из почтового отделения в пункт несокрушимости. А наши работники там стали опорой для людей, которые оставались в городе. Российская армия во вторник, 18 февраля, в очередной раз атаковала Покровск. В результате обстрела ранен 63-летний мужчина. Об этом сообщили в пресс-службе Покровской городской военной администрации. В 11.40 произошло попадание вражеского БПЛА в северно-восточной части Покровска. Из-за сброса боеприпаса получил ранение мужчина 1962 года рождения. В то же время украинские военные фиксируют факты того, что под Покровском россияне начали выдыхаться и оценивают потери армии РФ на подступах к городу выше, чем у СССР в Афганистане. Об этом сообщил в одном из интервью представитель оперативно-стратегической группировки войск Хортица майор Виктор Трегубов. По словам экспертов, захватчики и в дальнейшем пытаются охватить Покровск з нескольких с востока і з запада для противника цей город – Ключ к окупації Южної Донеччини. оцінюючи дії э, ворога, напевно можемо говорити, що э, оце гальмування біля Покровська воно спонукає росіян до прийняття якихось інших рішень. зокрема там вибір якогось іншого відтинку, аби продовжувати свої. По словам Сергея Брачука, наступление на Покровск – это стратегическая операция россиян. Напомним, с осени 23 -го года армия РФ реализует свой план обхода Покровска с востока, юга и запада, чтобы перерезать коммуникации украинского гарнизона. И ни одно вражеское стратегическое задание до сих пор не выполнено. А что вы думаете об этом? Пишите в комментариях, делитесь этим видео с друзьями и подписывайтесь на наш YouTube и телеграм каналы.